Первый день установил столбики, на второй день я начал собирать опалубку. Лист ОСБ-шки разделил пополам и прикрутил его. По краям установил экструдированный пенополистирол троечку. В итоге у меня столешница получилась в районе 62 сантиметров. Там, где окно, она в районе 80 сантиметров. Развалил старые окна, взял из них арматуру, связал ее. Хотя по факту, конечно, нужно было использовать нормальную арматуру и использовать ее больше. Смотрите, какой он густой. Вот я его вывалил сюда, и он такой должен быть примерно по консистенции. Он не должен прям жидкий быть. Иначе у него будет, во-первых, будет столешница не такая крепкая. Стараюсь сделать сейчас вот этот вот первый слой, да, чуть-чуть миллиметра на 4, может на 3 сделаю ниже основного. И чтобы столешница не промерзала, вот сюда я вставил экструдер. Беру дрель, включаю бой. Так, смотрите, замешал я раствор. Короче, тот же самый у меня здесь добавил один тюбик коричневого. Это просто серый. И пол ведра получилось у меня черного тупо раствора. Туда я залил 2,5 тюбика черного. Значит, столешница у меня тем временем подхватилась, малеха, отдала влагу. Сейчас я буду раскладывать эти составчики. Смотрите, вот здесь я по краю вытащил этот серый бетон. Сейчас я сюда забью. Вот так, черный с коричневым, с серым вперемешку. Теперь коричневого чуть-чуть.